Приветствую тебя на полезном канале. В этом видеоуроке ты узнаешь о употреблении лимона с солью и перцем. Это лекарство в первую очередь помогает при простудных заболеваниях, но стоит и узнать и о других полезных свойствах. При простуде, особенно когда замучил кашель, пей больше теплой жидкости. Но для более быстрого выздоровления добавляй в воду или чай немного соли, перца и лимонного сока. Либо просто съедай подсоленные и перченые дольки лимона. Если болит горло, полощи его следующим раствором. 200 мл теплой воды, пол чайной ложки лимонного сока и пол чайной ложки соли. Ванночки для ногтей будут более эффективны, если добавлять в них пару капель лимонного сока и щепотку соли. Арома ванны с лимоном и солью – приятнейший способ избавиться от целлюлита. При похмелье пей томатный сок с 2-3 каплями лимонного сока, щепоткой соли и черного молотого перца. Если у тебя проблемы с лишним весом, ежедневно употребляй по 1 стакану теплой воды с 1/4 чайной ложки молотого черного перца, 1 столовой ложки меда и 2 столовых ложек лимонного сока. При тошноте принимают воду с добавлением лимонного сока и черного перца. Хочешь новых вкусовых ощущений? Если измельчить лимонную цедру, черный перец и соль, то получится потрясающая приправа, которая не только добавит пикантности вкуса любимого блюда, но и ускорит твой обмен веществ. Лимон с солью и перцем – жгучее лекарство не только от простуды. Ты наверняка убедился в том, что стоит включить этот фрукт в свой рацион. Будь здоров и не болей. Перед применением этих рекомендаций проконсультируйся с врачом, ставь лайк под этим видео, подписывайся на полезный канал, нажимай на колокольчик и поделись полезной информацией со своими друзьями.